Сейчас спою, как говорится. Вчера у нас был вечер русского переплета, я там спел эту песню, понравилось некоторым. Конечно, не мое исполнение, но стихи и музыка даже понравились, они услыхали музыку там. Сейчас пытаюсь воспроизвести, но прежде хочу сказать очень важную вещь. Это стихотворение, это мой любимый романс, один из самых любимых романсов, который я люблю. Романсов 20 века. Романс даже, я бы сказал, второй половины 20 века. Написанный на стихи, и стихи великолепные, стихи Анатолия Передреева. Такой мало слышим о нем, так профессионалы знают, конечно. В свое время сравнивали его с Рубцовым. Рубцовым величайший поэт. Просто лучший 20 века. Ну, не надо сравнивать, конечно, так это я в запале. Люблю и того, и другого. Но эти стихи интересны чем? Вот я любил этот романс. И однажды прихожу к человеку в гости брать интервью. Это было 20 лет назад. Человек это вскоре умер. Через год где-то примерно. Это было, собственно, первое и последнее интервью. Но вот часто, еще раза три мы встречались по разным поводам. И мы интервью брали, а в конце зашла речь там о романсах. Он, у него гитара. Я говорю, вот у меня есть такой роман. Вернее, он говорит, я вам сейчас Анатолия Передреева романс. Он начинает петь, я его прерываю, говорит, мой любимый романс. И начинаю напевать, а он говорит, нет, это все не так, вот смотрите. Потом сейчас я узнал, что имеется много очень разных вариантов музыкальных на одни и те же слова Передреева. Настолько они удачно полюбились людям музыкальным. Но я уж спою, как я слышал, как я его любил в исполнении. Музыка, по-видимому, Александра Суханова. Но вот среди его записей не могу найти в интернете. Итак, по просьбе Сергея Магомеда исполняю этот романс. Так вот, Кожаном спел, да. И так я повстречался с человеком, кому эти стихи и посвящены. Вот я сейчас его спою. Как эта ночь, пуса куда ни денься, как этот город ночью пустый глух, нам остается, друг мой, только песня. Еще не все потеряно, мой друг. Настрой же струны на свои гитары, настрой же струны на старинный лад, в котором все цветение и разгаре. Сияла ночь, вновь был полон сад. И не смотри, что я не подпеваю, что я лицо ладонями закрыл. Я ничего, мой друг, не забываю, я помню все, что ты не позабыл. Все, что такое, отмечено судьбою, и так звучит на сердце и на слух, что нам всего не перепеть с тобой, еще не все потеряно, мой друг. Еще струна натянута до боли, еще душе так непомерно жаль той красоты, рожденной в чистом поле, печали той, которой дышит даль. И дорогая русская дорога едва видна,
слышна, не надо даже слов, что разобрать издалека-далека. Знакомый звон заезжий будет слух. Ну да, вот такой роман, спасибо.